Пойдет. Отлично. Садись.
процесс. Я если что-то... Вот. Все, заканчивается финальный отсчет.
Ребят, не обращайте внимания на вот это, что я торчу. Процесс. Увидимся, когда будет 40 градусов. Давайте. Давайте, ребят, еще вот так вам покажу. Полную стиралку. Короче, я поднагрела чуть-чуть. Написано 40 градусов. Увидимся, когда еще горячее наклеить. Давайте. Хотя ладно, давайте покажу. Короче, увидимся, когда будет горячее. Короче, нагрела горячее, если что. Увидимся, когда будет час. Увидимся, когда будет 40 минут. Давайте. Короче, ребят,
полностью нагрела. Сейчас идет остывание. 40 минут, если что. Короче, ребят, увидимся на первом сливе. Давайте. Короче, ребят, пошел первый слив. Не обращайте внимания, я еще. Ой, жесть звук. Капсулы вот такие. Давайте хлопок. На освещение. Увидимся, когда будет процесс стирки. Давайте. Сейчас только время покажу. Вот сколько.
Увидимся, когда нагреет 40 градусов. Давайте. Хотя нет, давайте что-то еще покажу. Потом покажу 40 градусов. Пока что не нагрело. Короче, ребят, нагрело чуть-чуть. Написано 40. Ребят, давайте кондиционер добавлю еще. Кондиционер такой. Все, короче, добавил. Давайте. Все, покажу еще. Увидимся, когда будет процесс стирки. Давайте вам чуть-чуть покажу. Процесс стирки. Написано.
Увидимся, когда воду нагреет. Ну, когда будет 40 градусов. 40 градусов. Вот написано.